Мишель. Ты откуда? Из маленького города. Можешь о нем немножечко рассказать? Он недалеко от Москвы находится. Город-миллионник. Там моя семья, друзья. Ты учишься? Студентка? Нет. Нет? Нет. А работаешь? Да. Кем? Промоутером. Интересная профессия. Можешь немножко рассказать? Что тебе в ней нравится, а может, наоборот, не нравится? Ну, это так, подработка. Это не то, на чем я остановлюсь. Я тебя поняла. У тебя есть какие-нибудь хобби? Конечно, как и у всех. Какие? Читать, смотреть фильм. Какой последний фильм ты читал? «Заодно апельсин». О чем он? Почитай. Ну так, вкратце можешь рассказать? Не хочу портить впечатление. Я тебя поняла. А скажи, пожалуйста, у тебя есть бойфренд? Конечно. Есть. Да? Вы с ним часто смотрите порно? Ну, бывает, да. А ты вообще любишь порно? Конечно. Сама? Как и все, наверное. А что тебе нравится? Мне нравится все. Эксперименты. Девочки, мальчики. Ну, честно говоря, я мало что пробовала, поэтому мне интересно пока все. А ты когда-нибудь целовалась с девочкой? Было дело. На вечеринке. Да? Да. Ты ее знала? Конечно. Это была моя лучшая подруга. И как? Нам понравилось. Хочешь еще попробовать? С ней? Ну, не знаю, можно с кем-нибудь другим. Ну, я за новые эмоции. Эксперименты. Поэтому да. Да? А какие у тебя есть фантазии? Сексуальные? Есть что-нибудь эдакое? Я пока не знаю, к чему у меня лежит душа, поэтому я пробую все. Что последнее ты пробовала? Такое, с изюминкой. С изюминкой. Связывание. И как? Ты связывала или они тебя связывали? Меня. То есть рабыня тебе не интересна? Нет. Госпожа. Нет. А что же тогда? Я люблю, когда меня связывают, но я люблю контролировать ситуацию. Я тебя поняла. Как ты относишься к каналу? Не очень. Ты никогда не пробовала? Нет, не пробовала, но наслышана о том, что это не очень классно. А ты готова сниматься в онлайн сцене? Ну, все зависит от партнера, а так. Я бы попробовала, а там посмотрим. Многие говорят, что им нравится, поэтому, может, мне тоже понравится. Возможно. А скажи, пожалуйста, ты анал не пробовала, а может какие-нибудь интересные места, в которых ты занималась сексом, экстремальное, что-нибудь? Ну, да, было такое. А расскажи, пожалуйста. В машине это было с парнем. Ну, мы нашли укромное место, сели на заднее сиденье. Вот. Было темно, и мы уединились. А когда у тебя был первый сексуальный опыт? Вообще. В девственности, когда ты решилась? Ну, пару лет назад. Это сколько лет? Два года. То есть 18 лет ты решилась девственности, Ну, да. И как? Первое впечатление? Ну, мне повезло не так, как остальным, вот, и мне не было больно, не было неприятно, поэтому у меня такое отличное впечатление. А можешь рассказать вообще, как это все произошло? Ну, это опять же случилось с парнем. Удивительно. Мы
мы смотрели фильм «Интервью с вампиром», вот, и не досмотрели, вот. В итоге мы просидели, ну, точнее, не проспали всю ночь, вот. Остальное это интимные подробности. А ты можешь несколько интимных подробностей рассказать? Какие конкретно? Ну, из этой всей ситуации. Ну, вообще, самое забавное в этой ситуации было то, что приставать к нему начала я. Наверное, это все Том Круз. То есть ты уже была готова к тому, чтобы лишить девственности, да? А с этим человеком, да. Я тебя поняла. А что тебя вообще возбуждает больше всего? Интеллект.